Всем привет, дорогие друзья, с вами Андрей. У многих из вас, наверное, бывают такие проблемы, когда двигатель расходует масло, дымит, коптит. Как правило, это бывает из-за двух проблем. Или из-за маслосъемных колпачков, или из-за поршневых колец, поршней и самих цилиндров. Сегодня мы рассмотрим второй вариант. Это замена поршневых колец, если нужно будет поршней, и замена вкладышей. К нам приехала машина с мотором М50 2 литра с ванусом. Заранее я уже знаю, что там маслосъемные колпачки в порядке, потому что мы уже занимались этой темой. И мы знаем, что там требуют замены поршневые кольца. Хон на ней нормальный, потому что уже в свое время мы разбирали моторы, смотрели. Поэтому нам нужно только заменить кольца и поменять шатунные вкладыши. Погнали разбирать. Начнем с разборки. Значит, снимаем вначале фильтр воздушный с расходомером, с этой гофрой. Тут у нас еще, видим, такая распорка стоит. Вот, она нам тоже абсолютно не нужна при нашем ремонте. Так, потом крыльчатку с вискомуфтой, вот эту вот снимем. Крышку верхнюю, катушки, которые находятся под крышкой. Сейчас нам надо снять клапанную крышку. Уже заранее ее открутили. Сейчас будем снимать распредвалы, привод ГРМ. Такая крышка на валу находится на впускном, чтобы масло не летело в патрубок картерных газов. Ее сняли. Откручиваем сейчас вот эти вот все гаечки. Разбираем тут звездочки, откручиваем ванус, снимаем с этой стороны, вот он крепится. Потом нам надо будет снять впускной коллектор. Тут вот имеется 7 болтов. Также снизу там патрубки, какие-то датчики. С этим никаких сложностей, я думаю, ни у кого из вас не возникнет. Отключить форсунки, отсоединить. Вот они крепятся. Чтобы снять нам впускной коллектор, нам для начала нужно демонтировать вот эту дроссельную заслонку. На ней есть 4 болта. Вот аналогичные снизу. Открутили рамку с форсунками. Можно ее положить таким вот образом. Можно аккуратно вот так вот лобовое стекло. Вот она так хорошо тут лежит. Возвращаемся опять к впускному коллектору. Тут есть такие болтики. Здесь вот снизу. Многие их не замечают или не знают, что они там находятся. И здесь вот. Их нужно не забывать всегда откручивать и прикручивать, когда вы собираете. Обязательно, чтобы у нас была жесткая конструкция двигателя. Вот сняли коллектор. Посмотрите снизу, чтобы его снять, пришлось отсоединить. Тут датчик температуры здесь находится. Также вот эту трубку, ну это когда форсунки снимаете, она идет в регулятор давления, вставляется. Вот этот вот шланг, он одевается вот сюда вот. Клапан регулировки холостого хода называется. И вот эта вот трубка картерных газов, которая у нас идет, одевается вот сюда вот. Вставляется вот эта вот часть вся в клапанную крышку сверху. Это, собственно, все, что нужно отсоединить снизу. Ну, еще вот эта трубка топливная, которая здесь цепляется, она обычно сама выскакивает из этого вот фиксатора. Сейчас нам нужно слить все масло из масляного стакана в поддон. Для этого просто откручиваем вот этот болт, и оно само стекает. Переходим к снятию вануса. Для этого мы открутили все болты, которые его крепят. Поставили ключ на распредвал. Теперь распредвал немножко проворачиваем вниз, туда. И ванус у нас должен выйти. Вот он, видите, так. О, все, чуть-чуть вниз повернули, и он легко у нас выскакивает. Сейчас нам нужно снять натяжитель цепи. Вот он находится. Можно открутить его как целиком, вот эту большую гайку на 32 или вот эту вот маленькую на 19. Я открутил маленькую. Она уже так вот. Сейчас снимем ее. Я рекомендую подложить тряпочку или что-нибудь вниз, потому что оттуда немножко масла должно вылиться. Вот, сняли. Тут у нас пружина и такой вот плунжер, который давит на сам натяжитель цепи. Откручиваем вот эти вот болты. Это крепление звездочек к распредвалу.
Потом надо будет открутить вот этот вот натяжитель, тут он крепится, и вот этот успокоитель, который снизу находится. Вот у нас звездочка. Значит, цепь можем просто вниз отпустить. Пусть она там делает то, что хочет. Открутили вал. Вот он. Теперь у нас тут такая постель вала гидрокомпенсатора. Так вот снимаем ее и оставляем. У нас должно слиться масло. Пусть она так постоит минут 5, сольется масло, все, в головку блока. Слили антифриз и масло. Теперь нам надо снять вот эти вот патрубки. Вот этот нижний патрубок радиатора, потом вот этот патрубок дроссельной заслонки, вот этот вот патрубок печки. Кстати, еще мы открутили выхлоп, не стали это снимать, потому что это плохо видно снизу. У нас все готово к снятию головки блока. Теперь мы открутим болты головки самой. Вот эти вот, видите, да, их 14 штук. Еще у нас есть болты вот тут вот маленькие такие, вот эти вот тоже. Надо не забыть про них. Все, открутили все болты. Попробуем теперь сдернуть ее, нашу головку. Все, теперь надо ее снять. Сняли саму головку, немножечко почистили здесь. Вот, что мы видим? У нас поршня имеет люфт, причем он сильнее, чем он должен быть первоначально. Здесь вот все поршня люфтят. Нам нужно открутить подушки двигателя с этой стороны. Вот тут находится гайка. Так вот ставим и откручиваем ее. С левой стороны подушка находится под генератором. Снизу на коробке имеются болты, торксы, 3 штуки. Болты крепятся через колокол коробки к поддону. Для начала мы откручиваем их. Теперь нам нужно открутить насос гидроусилителя. Он крепится на 3 болтах. Вот один. Здесь находится 2-й болт. И 3-й болт находится там, он крепится к блоку. Его, наверное, не будет видно на видео. Привязали двигатель за шкив. Теперь нам нужно его приподнять, переднюю часть. У нас лебедочка такая есть. И поднимаем. Это нужно для того, чтобы открутить поддон. Потому что там некоторые болты, они недоступны, пока он стоит на подушке. Ну вот, мы приподняли его, в принципе, на несколько сантиметров. Двигатель у нас приподнят. Теперь нам осталось открутить болты крепления поддона. Вот эти вот все по кругу, с той стороны, с той и сзади. Та-дам! Вот и сняли. После снятия поддона мы обнаружили, что здесь есть масляный насос, который нам сейчас нужно демонтировать. Потом мы снимем вот эту вот защиту, и тогда получим уже доступ к самим шатунам. Вот они, шатуны. Давайте их открутим. Так, достаточно сильно затянуты. Все. И снимаем крышечку. Сняли вкладыши. Вот это верхний, который на верхней части шатуна. Видите, он такой уже весь потесанный, стертый, уже в очень плохом состоянии. Это, который нижний, на него нагрузка шла меньше. Он чуть получше. Но все равно их надо менять. Теперь мне интересно, в каком состоянии шейки коленвала. Значит, мы сейчас замеряем шейки коленвала. Вот, они в хорошем состоянии визуально. У нас нету
микрометра. Вот поэтому только такой электронный штангенциркуль. В принципе, им тоже можно померить. Вот и понять вообще, в каком состоянии находится коленвал. Вот, посмотрите. 44, 96. В принципе, по размеру можно сказать, что коленвал новый и не имеет никакого износа. Поэтому, если все шейки у вас в таком же состоянии, то смело можете менять вкладыши, и все будет нормально работать. Поршню мы снизу вытолкали уже. Вот он, поршень. Сейчас рассмотрим его более детально. Вот у нас в таком состоянии. Сразу хочу посмотреть на юбку поршня. У него имеется, конечно, выработка, но она небольшая с этой стороны. Но видно, мотор когда-то уже перегревали, потому что юбка просто так не изнашивается. Также вот с этой стороны такие задиры. Но они только кажутся сильными. На самом деле пальцем они вообще не чувствуются. То есть это какие-то микрориски. Вот, в принципе, все это не очень хорошо, но и не очень плохо. То есть в таком состоянии находится большинство моторов, да и что там говорить, намного более в худшем. Кольца, значит, снимем кольца. Так, они явно с выработкой. Здесь вот видно вот эта внутренняя часть и наружная часть, она чуть-чуть шире, рукой даже ощущается. Вот маслосъемное кольцо, вот это вот, видно вообще то, что оно просто стерто уже полностью. То есть оно уже не работоспособное. Я поставил два кольца от двигателя маслосъемных цилиндры вот сюда. Здесь в этом цилиндре стоит новое кольцо, которое мы купили, маслосъемное. Посмотрите, у него тут такой минимальный зазор. В этом цилиндре стоит кольцо с этого поршня, который здесь стоял, работал. Вот здесь зазор огромный, я думаю, 2-3 миллиметра. Вот. И это случилось потому, что кольцо у нас по бокам износилось и стало более тонким. Поэтому тут вот появился большой зазор. Соответственно, это кольцо не рабочее. Мы помыли поршень штуном, поставили новые кольца. Маслосъемное кольцо, оно многосоставное. Вот. Надо, когда устанавливаете кольца, делать так, чтобы замки, ну то есть зазоры между кольцами, чтобы находились в разных местах, друг напротив друга. Вот. Собственно, после мойки у нас риски, которые были видны, они пропали. Видно, то есть их нету. То есть получается, это просто нагар такой здесь был. И на нагаре были риски. Сама металлическая поверхность у нас оказывается практически нетронутой. Смазали маслицем, мы его уже готовим к установке. Потом у нас есть такая оправка для колец. Вставляем ее. И надо затянуть. Затянули, вставляем внутрь сам цилиндр. Главное, чтобы он ровно у нас находился там. Так, поставили его ровно. Теперь берем деревяшку какую-то. И просто ее туда заталкиваем. Так. То же самое нужно проделать со всеми остальными поршнями. Снимать этого не будем, потому что это такая же однотипная работа. Все поршня мы поставили. Установил я новый вкладыш. Вот он виден. Шатун. Отвели от шейки. Теперь надо нам шатун поставить на шейку. Вкладыш предварительно смазали маслом. Вот, поставили его. Вот у нас крышка. Тоже вкладыш смазали маслом здесь. И теперь ставим его. Когда собираете, не забывайте, чтобы у вас все было чисто. Будем затягивать динамометрическим ключом. Ставим его. Вначале делаем предварительную затяжку. 2-3 килограмма. Вот, затянули предварительную. И теперь окончательная, я думаю, 5-6 килограмм нормально.
Вот это 5,5 затянули. Вот, все, он затянут. Аналогичную операцию надо проделать со всеми остальными шатунами. Так, значит, собираем. Не забывайте продувать каналы под болты. Обязательно это нужно делать. Значит, снизу поддон мы прикрутили. Сейчас будем ставить головку, все собирать. Все будем делать в обратной последовательности, так как разбирали. Начинаем притягивать головку блока. Начинаем от центра. Вначале у нас предварительная затяжка. Ее мы делаем 2,5-3 килограмма. Вот так вот. И идем от центра ближе к краям. Вторую проходку мы уже делаем на 5 килограмм. То же самое у нас идет от центра к краям. Ну и финальная у нас идет протяжка уже от 8 до 10 килограмм. Тут это 2-литровый мотор, можно 8 килограмм делать. Будет нормально. Устанавливаем теперь гидрокомпенсаторы с постелью распредвала. Дальнейшую сборку снимать мы не будем, а в конце вы уже увидите готовый результат. В общем, собрали, закончили этот ремонт. Работает вроде нормально. Сразу хочу сказать для тех, кто будет писать комментарий, то что вот, это вы там не растачивали двигатель, не меняли поршня. А знаете, этого и не нужно было сделать. Наша задача, нас попросили просто обновить двигатель, сделать это как можно бюджетнее и быстрее. Вот этот самый бюджетный вариант. Если у вас виден хон на цилиндрах и поршня еще в нормальном рабочем состоянии, можно просто поменять поршневые кольца, поменять вкладыши, если на них имеется какой-то износ, и расход масла упадет до заводского минимума. А видео уже с полной переборкой двигателя, с полным ремонтом, я думаю, будут скоро на нашем канале, так что вы ждите, подписывайтесь, не забывайте ставить лайки. Все, давайте, всем пока.